Ночь на Ивана Купала. Купальская ночь. Купальский костер. Костер обновления и очищения. Как видите, я снова жгу какой-то мусор. Это табуретка. Последнее, что связывает меня с родом моей матери. С родом, в котором я родилась и который уже год никак не может меня отдать. Они договорились год назад. В этом году род, в который я иду, род мой истинный род, отдает им долги. Сейчас я жгу эту табуретку, на которой моя бабушка кормила меня кашей, и прекращаю на этом год, полный страданий, мук и ожидания. Да будет так.